Всем привет! Renault Laguna 2, движок К4М, 1.6, 16 клапанов, механическая коробка. Так, замена масла двигателя. Так, двигатель не свеженький, а пробег на сегодня 281 780 километров. Все-таки решил взять не как 0V40, 0V30, а 5V30, 5V40 производитель, а чуть погуще, 10V40 взял. Кстати говоря, масло испанское. Вот. Масло, короче, типа еще не успели подделать, говорят так, менеджеры в магазине торговой сети большой. Вот, и фильтр мановский. Прогреваю мотор до рабочей температуры, до срабатывания вентилятора радиатора. Глушу, снимаю фильтр. Здесь вроде должно быть все легко. Вот он, фильтрчик. Его откручиваем, под него тряпку подставляем, резко переворачиваем наверх его, чтобы хоть все вылилось из фильтра. Откручиваем заглушку снизу на подшестигранник, ставим посудину, сливаем, заливаем по новой. Ничего особенного нету. Итак, фильтр снят. Плохо снимался, пришлось, как обычно, провыбивать его с помощью молоточка из стаместки. Ну ладно. Масло вот такое вот темное. Конечно, поздноватая замена. Ну все же, ладно. Масло поменено. В общем, по рекомендациям, по объему заправочным, точнее говоря, 4,5 литра рекомендуют. У меня 4 литра хватило. По щупу получилось. Там две риски. Получилось примерно чуть больше половины. Не чуть больше, даже намного больше половины. Где-то 0,75, если у нас взять все целиком между рисками единицы, то 0,75. То есть до максимальной чуть-чуть не хватило. Но 4 литров вполне рабочий такой зазор вот этот по щупу хватает. 4 литров. Так, а масло получилось у нас 1800 вот это. Фильтр 400 мановский. Вот установлен у нас фильтрчик. Подпротянул его, он прогрелся, я его еще немножко подтянул рукой. Вот, посмотрел по внизу, по заглушке, никаких нареканий нет, подтеков нету никаких. Двигатель прогрел до рабочей температуры. В принципе, все нормально. Вот какая у нас здесь по щупу, сейчас еще раз. Вот у нас риска, вот до Кудова, больше половины примерно. Ага, вот оно. В принципе, самое то рабочее. Вот я уже вылетел, у меня крышку запачкал. Так, в принципе, и что у нас еще заглушка, естественно, у Renault под квадрат. Квадратного у меня ключа здесь не было с собой. Вот из болта вытащил обыкновенность. Болгарка, квадратик. Тут, наверное, восьмерка. Да, наверное, восьмерка получилась. А тут под 19 обычный баллонный ключ. Так что все. Всем удачи в ремонтах.